Всем привет, вы на канале Украинские драконы. Сегодня будем играть в Roblox Rivals. Я буду покупать. Ты читер. Конечно. Но очень сильно лагает это всё. Закинь. Наверху. Я же наверху. Я пошел на кон. Мне на секунду. Я пошел на кон. Ладно, все. Будем сам туториал делать. Если ты будешь... Я понял.
Tower Defense такое. Так, сейчас мы играем 2 на 2. Думаю,
мало хп. Еще 4 раза, просто надо устранить. 2 надо сделать. Ты отлично, я победила. Тупой. Амир, отомсти за себя. Амир, отомсти. Отомстил. Отомстил. Вот, Амир, надо сейчас быть очень аккуратно. Куда ты идешь? Как ты играешь? Пожалуйста, идите. Ну, вас. Он грызет свои ногти. Захар. Он убийчка. Нубики. Ты думаешь, Амир, ничего не означает на радио. Крам. Отвлекай, Захар. Окей. Точно нас говорит? Ну, есть. Нет, даже... Я убил. Нет. У меня имя Лейтон. Так все. Они как бы, я думаю, что... Они не смогут выиграть, они проигрывают. И также они просят. Пожалуйста, прошу тебя. Нет, нет.
Ты не отвлекайся. Убил. Почему мне отвлекаться, если меня уже нету? Ранее нашей стороне. Ты понимаешь это? Да. Там 45 уровень. 46. 46. Мне это хорошо. Гитлер, умери. Адольф Гитлер. 2-2. Хоть бы кран на наш... Кран не нашем стороне. Окей. Кран на... Все, кран на нашей стороне. Сейчас я буду. Привет. Не очень больше. А он внизу. Он тебя хочет тоже. У телефона 36 ран. Ладно, хорошо. Всем пока-пока. До новых встреч!